Мы собираемся в поход. Но сначала самое важное. Ставить пленку. Надо предфризировать. Что там? Окей. Этот мне звук не понравился. Саш, я замотала пленку. Нахуя? Потому что она не вставилась. Мотала, в смысле, внутрь? Да. Ну ты ее без устройства специального не достанешь. Главное, просто знаешь, что она есть. That's better. Мы уже собрали вещи. Саша уже понес относить в машину первую партию. Вещей получилось много. Едем мы на 2 ночи и 3 дня, получается. Не умеем мы собираться компактно, к сожалению. Но благо есть машина. В общем, уже предвкушаю. Кузя останется один дома. Ну, он... Мы вышли из машины, потому что мы были слишком тяжелые, и она терлась. Тут страшные ямы. На самом деле все не так. Ну, не знаю. И Саша едет один. Мы дошли до места. Мы очень переживали, что мы сюда приехали, но мы дошли. Ну, тут круто. Да. Кайфы. У нас тут собственный какой-то вот спуск в озеро. Саша пытается сюда заехать, и мы слышим звуки рычания, и боимся, что он там застрял. Идем проверять. Как дела? Проехали? Нормально. Наша ласточка бедная. Просто пиздец, а? Мы все так думали, ребята, это трэш. Так, ребята, вот решили глушитель теперь вот так сделать. Его оставили, Да. но спасибо, знаете, что это глушак, а не что-то другое. Да, это они вот так вот проехали ров. Мы поставили палатку. Алло. Мы наконец-то расставились. Все уже друг с другом поссорились 100 раз. Уже помирились. Но как бы если ваши совместные поездки с друзьями так не проходят, я не знаю, зачем вы ездите. Если ваше общение не выдерживает палатку, значит ваше общение слабое. Да. Ух, красота. У нас теперь есть сиденье. Мне дали ножовку. Да. Меня устраивают вот наши Мы достали сиденье из машины. рыбака. Теперь мы будем кайфовать. Ну, блядь. Ну только смотри, видишь, в чем проблема? Да если ты сидишь, Так у вас то просто это там, не проблема. там уклон вниз. У которых такой... Мы проснулись. В 10 утра. Да, типа, причем, сука, сменный. Ну, нам не это, нам не срочно, типа. Это вам не срочно, я...
если что, Какие углеводы? если уже не брали. У нас есть просто растворимый, но его надо. Надо время от времени говорить какие-то типа кэтч-фрейзы, чтобы ты потом нарезал эту хуйню, как ты обычно делаешь. У тебя в каждом влоге есть как моя какая-то фраза, оторванная от контекста. Ну, ты хуйню, Кетчфрейзы. потому что постоянно говоришь. Ну как вот, бы. да, в этом смысл. Очень хороший. Я говорила, надо большую баджи, блядь, брать. Ну, конечно, все подключились. Я тебе сказала, что все, блядь, сука, начнут. Ты как, тебя только папахи не хватает. А, прикольно, потому что там вонять-то не будет, там так говно Который воняет. маньяк, которого недавно... Нет, это еще в Советском Союзе. Саша у нас отважился пойти искупаться. У нас 20 градусов и ветер, но он мощный. Ух. Я говорю, человек, который купался в Атлантике, прохладно, значит, вода ледяная. Какой же он мощный. Теплая вода. Ну все, идем, Саша. Так ныряй, Ян. Идем? Ну вот после Яны. Не, ну так ручками там полоскаться. А где полотенце? Они собирали чернику. Что, есть что-нибудь? Ну да. Ну там больше. Насекомых, я думаю. Были найдены лягушонки. Вот все, что маленькое движется, это лягушонки. Нас все ушли на сон час. И мы с Сашей не сидим. Пьем чай. Более-менее прохладные бутылки прям горячие. Какой он крутой! Как будто мы, вот, вайп реально закрываешь глаза, и ты как будто на огромном концерте. Вот типа вот эта вот реверберация, она типа с этим ассоциируется тоже. Знали меня, говорят, что не смогут помочь. Я стал сильнее, теперь я не лягу к маме. Чудовища не пришли, я прождал их целую ночь. Заорал. Ну да, Я там просто... как лето делать никто не может, поэтому... Один чем может, потому что я в полисте постоянно... Let me speak from my heart. У него, кстати, пиздато. Шикарно. Блядь, тупо реально, это... Мы проснулись, и это наше последнее утро здесь. Сейчас мы завтракаем и едем домой. В душ. Завтрак у нас будет просто офигенный. Это макароны с тушенкой.
А сколько у тебя прием? Все будет хорошо. Мы с тобой договорились. Нормально, это похуй. Даже не отвалился. Надо брать вот на меня, вот сейчас, на меня. Ты едешь почти до него, почти вот до сюда. Вот сейчас, правее. Ой, вот. Северный это куда... Возьми чуть-чуть колесом сюда. 9. Хорош, вот идеально. Едь. Может, нам толкнуть? Ну, знаешь, такие прикольные горы, потом смотришь вот эти вот спуски, там, типа, в Альпах получасовые, такой, Ну, знаешь, Саша тоже в Альпах накатался, и после этого такой, блядь, ну гора, конечно, так себе. Не, ну мы даже в Финке ездили, были в Финке, реально, там, Ну, вот сюда, 5 минут, Вот так, 10, вот так. 10, типа, съехал, только запад подъем вычисляет. Давайте толкнем. Не, подождите сейчас. Он заглох просто что-то. Да. Надо ралли газ дальше, чтобы резиновый. Да. Ой, только не в дерево. Ура! Мы уже вернулись домой. Я уже сходила в душ. Это можно сказать по моим волосам. Мы очень устали, но это явно того стоило. Прошло супер классно, было очень душевно. Естественно, мы начали бесить друг друга примерно на 3-й минуте съезда, но как бы это нормально. Так что да, надеюсь, у нас удастся повторить поход в августе. Было супер круто, я надеюсь, вам понравился этот влог. Пишите комментарии, ставьте лайки. Всем пока! Тут Кузя. Соскучился по нам.